Когда все вокруг твердят, что нейронки заменили дизайнеров и художников. Когда в ленте инсты ты видишь вот такие видосы. Вот код, потом перенеси его в тильду за минуту. Как я создала полноценный сайт с нуля за 2 часа? Вышла новая нейронка, которая просто уничтожила Photoshop. Действительно ли это так? Я бы поспорила. Ну, во-первых, за нейронкой постоянно приходится дорабатывать. Нейронка никогда не даст тебе 100% результат, которым бы ты остался доволен. Все будет криво, косо, хотя ты можешь подробно описать ей идею, то, что ты хочешь видеть на этом экране, но итог будет примерно вот такой. Во-вторых, всю техническую часть приходится доделывать все равно тебе. Как твой помощник, как генератор идей, да, нейронка действительно выигрывает. Тебе не нужно, как раньше, судорожно искать в Behance или в Dribbble примеры работ, как бы это все могло бы выглядеть, а что будет на этом экране, раскладывать схему, user flow. Все делает нейросеть. В настоящее время это очень удобно. Но в плане технической работы, в плане визуальной части дизайнеры пока что выигрывают.